Приветствую зрителей и слушателей. Сиреневенький бесперспективняк, Дмитрий Щедельский из Нью-Йорка, Юрас Зинкович из Хьюстона, Алена Денисовец за режиссерским. Прывітанне всім. Мы пропустили один выпуск по причине тых падзеяў, про якія вы, напэўна, чыталі в сродках массовой информации. В Хьюстоне мы з Алёнай аказаліся в самом эпицентре. И я пропоную Диме абмеркаваць гэта как першую тему. Літаральна в двух словах я распавяду, што здарылася. Техас находится в субтропичном климате. Хьюстон находится на 30 градусе паўночнай широты. Это значит приклад на той же самой широте, что находятся Канарские выспы, город Нью-Дели, город Тайбэй, столица Тайваня. То есть вельми теплые. И здарылася такая нечаканность, якая здараецца раз на некалькі дзесяцігоддзяў, кажуць раз на 50 год, некоторые кажуць раз на 100 год, что до нас пришли маразы, до нас пришел ледяный дождь, до нас пришел снег. У Хьюстоне у панядзелак, мінулы панядзелак стаяла мінусавая тэмпература на працягу цэлага дня. Гэта небывалае для нашего клімата. Як правило, в Хьюстоне бывает 3-4 прымаразкі, лёгкіх прымаразкі за зіму. А такого, каб весь тыдзень были с прымаразкамі и один день была мінусавая тэмпература, такого не бывало вельмі даўна. Што здарылася? Нечакана у ноч з панядзелка на аўторак пачаліся адключэнні электрычнасці. Прабачце, з нядзелі на панядзелак пачаліся адключэнні электрычнасці. У Хьюстоне святла не было на піке у дзвюх дамах з кожных трох. Гэта значыць, амаль 3 мільёны жыхароў Хьюстона з 5 мільёнаў сидзелі без святла. У тым ліку у нашым доме не было святла. І што найгоршае, мы пазбавіліся ацяплення. Хаця кацёл у нас газавы, але ён кіруецца электронікай. Калі выключылася святло, адключылася натуральная электроніка. І уначы, калі на вуліцы было мінус 13, у нас у доме было ўсяго плюс 5. Трапічныя расліны загінулі, але гэта не самае важнае. Самае важнае тое, што пад удар былі жыцці людзей, таму што людзі не прызвычайныя, людзі не ўцепляюць свае дамы так, як належыць гэта ў беларускіх шыротах. А найгоршае, пачалі разбірацца, чаму ж выключылася асвятленне, чаму знікла электрычнасць. У Тэхасе, які пайшоў па шляху развіцця зялёнай энергетыкі, 25% магутнасцяў здабываецца з дапамогай ветравых электрастанцый. Гэта пры тым, што Тэхас стаіць на нафце, на газе, але у імя новай палітыкі экалагічнасці вырашылі, што Тэхас будзе снабжацца электрычнасцю ад узнаўляльных крыніцаў энергіі, у тым ліку ад ветракоў. Што здарылася? Калі тэмпература ўпала ніжэй за 0, пайшоў ледзяны дождж, на крылах ветракоў атрымалася намаразь, і атрымаўся такі самы эфект. Хто лётае самалётамі, ведаюць, што калі надвор'е не надта добрае, калі дзесьці чакаецца ледзяныя блокі ці чакаецца ледзяны дождж, то самалёты абавязкова апрацоўваць антыабледзянительнай вадкасцю. Калі гэтага не зрабіць, калі не змагацца з наледдзю на крылах самалёта, самалёт зваліцца, таму што геаметрыя крыла самалёта мяняецца з-за лёду, і ён падае з вышыні. Так бывала шмат разоў у гісторыі. І прыкладна тая самая гісторыя в Тэхасе, толькі у нас не самалёты падалі, а у нас лопасці ветракоў. Змянілася геаметрыя лопасцяў ветракоў, і ветракі проста спыніліся. Вытворчасць электраэнергіі упала на 25%. Гэта за сабой пацягнула ланцуговую рэакцыю. У выніку з 30 мільёнаў насельніцтва Тэхаса 6 мільёнаў аказалася без святла. Атомные электростанции, якіх в Тэхасе 2, газовые и нафтовые, не справились. Зараз нам распавядаюць казки, что это, оказывается, не ветраки виноваты, а виновато замерзание газу. Калі людям нагадывают, что природный газ замерзае при минус 180 градусах, пачынаюцца пэўныя такія дзіўныя тлумачэнні, што вось насамрэч так ён замерзае пры мінус 180, але вось часам вадкасць, вада, якая ў гэтым газе можа закупорыць трубы. Калі людзям кажуць, што як можна за ноч закупорыць 12-15 сантыметровыя трубы, людзі выпадаюць в асадак. Карацей, аказалася, што Тэхас пацярпеў з-за таго, што зялёная энергетыка аказалася ненадзейнай, потому что солнечные электростанции можно засыпать снегом, ветряные электростанции спыняются в выніку наледзі, а люди зараз, тыя, хто адказныя за гэта, яны шукаюць апраўданне. На мою
это выразная иллюстрация того, что вось гэты сучасныя модныя тэхналогіі, так званыя экалагічныя, яны пакуль яшчэ не даведзены до таго стану, калі можна казаць пра поўнае замяшчэнне традыцыйных крыніцаў энергіі, як атамная электраэнергія, як газавая электраэнергія, такімі новымі, сучаснымі, моднымі, як экалагічныя, як ветракі, сонечныя электрастанцыі і гэтак далей. Дима, что ты скажешь про это? Я скажу, что если розовые пони дорываются до власти или начинают выбирать таких же розовых пони, как они сами, то происходит то, что происходит. Я приветствовал Трампа за его выход из Парижского соглашения о климате и считаю, что это была прекрасная идея, так как вся эта история с глобальным потеплением – это большой миф, надувательство, очередная сказка. Если люди хотят верить в сказки, они в них верят. Если они хотят выбирать либералов, если они хотят идти голосовать за демократов, если они хотят действовать и строить свою жизнь, исходя из веры в сказки, они получают то, что они получают. Неважно, в Беларуси или в Техасе. Так, але мне здаецца, што для Беларусі яшчэ адна вельмі важная выснова. Як казаў адзін вядомы дзеяч, в Німеччине не все только кепское связано с замеем Адольфа Гитлера, в Беларуси не все только кепское связано с замеем Александра Лукашенко. У прыватнасці, калі Лукашенко сыдзе, Беларусі застанецца атомная электрастанцыя, і я лічу, што гэта стратэгічны аб'ект, які вельмі важны для інфраструктуры беларускай энергетыкі. Потому что ветракі сонечнай электрастанцыі ненадзейныя, кошты на газ колеблются, а электростанция заправляется палівам атомным один раз, калі не памыляюся, на 20 гадоў. І калебанне вось гэтай кан'юнктуры энергетычнай на яе мала ўплываюць. Гэта дасць Беларусі стратэгічную перавагу ў надзейным, стабільным забеспячэнні электрычнасцю усіх жыхароў нашай краіны, а магчыма нават і на экспорт. Ну, Юрась, ты знаешь, что я с самого начала был сторонником строительства атомной электростанции в Беларуси, потому что это вопрос не только экономический, энергетический, это вопрос еще и политический. Мы пропустили комментарии, сегодня их много не будет, я зачитаю только один. Это Андрей Золотарев. Скажите, пожалуйста, с точки зрения психологии, можно ли сказать, что АГЛ воспринимает смену власти в Беларуси аналогично развалу Советского Союза? Возможно, в этом состоит основная проблема его сопротивления? Ну, я думаю, что это такая механистическая интерпретация того, что происходит, но трезвое зерно и трезвая мысль в этом комментарии есть. На мой взгляд, Лукашенко воспринимает проблему власти как экзистенциальную, то есть то, что определяет смысл и содержание его жизни. Уход от власти, особенно если он и уходит и передает власть, ну, например, там, оппозиции в том или ином виде, это означает, что все 26 лет он жил напрасно. Что все, что он делал, не имело смысла, и что он строил что? И что он построил? Ничего. И для него это, конечно, крайне болезненная история, которая говорит о том, что его жизнь, прожитая в качестве президента, была бессмысленной. Поэтому он держится, и дело тут не только в сопротивлении, ну, это одна часть проблемы, потому что иначе мы там очень много времени потратим, не хочу углубляться. Тем не менее, вопрос хороший, спасибо комментаторам. Дима, у мяне тады сустрэчнае пытанне. Калі гэта так, то в прынцыпе гэта дылема, з якой сутыкаецца любы, нават дэмакратычна абраны глава дзяржавы, калі ён сыходзіць. Калі ягоныя наступнікі адмяняюць все тыя рэформы, все тыя інавацыі, які ён вёў, з'яўляецца пытанне, што ён рабіў все гэтыя гады. Ну вось, напрыклад, на прыкладзе Злучаных Штатаў Амерыкі, дзе мы з табой жывем, вось США, які лічыў галоўным дасягненнем сваіх 8 год прэзідэнцтва рэформу медычнага забеспячэння, так званую Обамакер, якая выклікала шалёныя дыскусіі ў грамадстве, выклікала шалёны рост коштаў на страхоўкі, на медыцыну, на медычнае абслугоўванне. Прыйшоў Трамп і большасць палажэнняў гэтай рэформы адмяніў. Зараз мы бачым, што Трамп сышоў, прыйшоў Байден, які адмяняе шмат з таго, што рабіў Трамп, прыватнасці будаўніцтва сцяны. Далей, хутчэй за ўсё, пойдуць зніжэнне падаткаў на карпорацыі. І мне здаецца, што гэта агульнае месца для всех президентов. Ці не так? Юрась, нет, не так. Потому что, в отличие от Трампа, Лукашенко власть захватил. Он прекрасно понимает, что он ее удерживал насильственно. И это можно делать только ради какой-то великой цели. То есть вот когда ловят маньяков серийных убийц, там, сексуальных маньяков,
Не все, но некоторые из них имеют такую теорию, почему то, что они делают, это хорошо. То есть оправдание своей деятельности, что они там очищают общество от проституток, от женщин с неправильным поведением, от девиантных подростков, от кого-то, от детей, которые станут плохими. То есть вот такие санитары общества. И они, даже при том, что они абсолютно антисоциальны, сами для себя объясняют смысл своей жизни, своей деятельности и вот этого запредельного насилия некой общественной пользы и блага. Лукашенко, в отличие от Трампа, власть захватил, он ее удерживает насильственно, и он не просто там реализовывал волю избирателей, волю народу, а он ломал народ и Беларусь через колено ради чего? То есть как такой маньяк. И ему нужно это объяснить. А если этого объяснения нет, то возникает проблема, ему нужно самому себе ответить, ради чего все это было, зачем. То бок ты лічыш, што Лукашенко павінен адказаць сам сабе на пытанне, дзеля чаго ён захапіў уладу? Я правильно тебе зразумеў? На что он потратил 26 лет своей жизни, ради чего он захватывал власть? Он на этот вопрос постоянно отвечает. Просто нужно внимательно слушать. Ради суверенитета, ради сохранения особой экономической модели, ради там, равенства, ради свободы в том виде, как он ее понимает, ради прав человека в том виде, в котором он их понимает. То есть ради той особой модели, которая такая симбиотическая, там, как это сейчас сказали бы, гибридная, построенная в Беларуси с некоторыми чертами социализма. И ради там какого-то советского наследия, эстетики, вот ради сохранения всего этого он это все и делает. И вот тогда это как бы оправдывает его деятельность. Он ведь все время это говорит, он повторяет это годами. Ну, в прынцыпе так. Ну вось і літаральна сёння, учора вся беларуская благасфера абмяркоўвае чарговую падзею, якая адбылася, гэта візіт Александра Лукашенко ў Сочы на дыван да Владимира Путина. Што там адбывалася за кадрам, мы можам зараз толькі спекуляваць, але што нам вядома, што Лукашенко зараз пазарэз патрэбныя грошы, таму што ў гэтым годзе ідуць плацяжы па знешніх запазычанасцях, яму трэба як мінімум 3 мільярда, каб перакрыць гэты дэфіцыт, яму патрэбна танныя энерганосьбіты дзеля таго, каб утрымаць на плаву беларускую эканоміку, якая паказвае вялізныя мінусы, валяцца адна галіна за другой, вялізныя ўбыткі, якія спрабуюць статыстычна хаваць, але ад гэтага ўбыткі не перастаюць быць убыткамі. Вось, мы бачылі, што Лукашенко правёў у Сочы цэлых 3 дні. Учора ён цэлы дзень размаўляў з Пуціным. Ну і якія вынікі? Ці ты заўважыў што-небудзь на кадрах відэахронікі, можа, па нейкай міміцы, па нейкіх рэакцыях, па нейкіх агаворках Александра Лукашэнкі, якія, што мы можам сказаць пра вынікі сустрэчы? Юрась, я единственное, что могу сказать, единственный факт, который я посчитал бы объективным, это то, что во время протокольной съемки Лукашенко, как всегда, пошел в какие-то там абсолютно пустые рассуждения. У Путина дергали, ну не то, что дергались, он так не постукивал, как бы переступал ступнями ног. Это достаточно такой характерный признак. Вообще, я всегда смотрю на ноги людей, с которыми общаюсь, потому что люди привыкают контролировать лицо, мимику, жестикуляцию, но очень часто забывают про ноги. Это характерный признак, что Путину было скучно, ему надоело все это слушать, он хотел побыстрее встать, уйти и перейти к реальному разговору. Все остальное это чистой воды спекуляции, дали денег, не дали, что говорили, как, о чем. Я не вижу, мне нечего больше делать, кроме того, что да, визит состоялся и все. Ты лічыш, што вынікаў гэта не было ніякіх, ці той, што мы бачым толькі, што пад дываном ідзе барацьба бульдогаў? Я не знаю, что идет под ковром, потому что мы ничего не знаем. Мы знаем только то, что вот нам показали. Нам показали, какие порции были на приеме, что там стояло по 3 бокала. Хорошо, что не рассказали, какой был стул у двоих участников встречи, либо только у Александра Григорьевича. То есть нам показывают, как они были одеты, какая была погода. То есть куча всякой фигни, которая на самом деле не имеет никакого значения. А в итоге, конечно, какие-то были. Они о чем-то говорили, о чем-то либо договорились, либо не договорились. Нам что-то там невнятное сказали про карты, с которых не нужно дорабатывать. Это вся, извините, бодяга длится уже там несколько лет. И цифры, с чего нужно дорабатывать, не то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Это просто какая-то такая, ну, прошу прощения за такой язык, гнилая отмазка. Все, а больше мы ничего не знаем. Дальше мы можем только спекулировать, догадываться, строить какие-то теории. Это абсолютно эффективно.
Ну, як пам'ятаю твою видатную фразу, что найгорша новина для Лукашенки это может быть тады, калі Путін ввогуле нічого конкретно не сказал, а просто уважливо слухал. Ну, я не знаю, насколько это будет наихудшее. Я думаю, что могли бы быть и более плохие новости. То есть там, если бы он сказал что-то совсем уж плохое, ну или там отдал приказ на ликвидацию, отдал приказ на то, чтобы задержать. Но этого, очевидно, не случилось и, скорее всего, не случится. А так, да, послушал, вероятно, чего-то потребовал. Но мы не знаем, нечего обсуждать. Ты хотел сегодня таксама абмеркаваць яшчэ одну тему, калі я не памыляюся, гэта транзит праз расійскія порты беларускіх грузаў. Ну, это транзит не всех белорусских грузов, а нефтепродуктов, которые поставляются на экспорт. Я рекомендую всем слушателям видео на блоге у Тышкевича, он подробно, аккуратно разбирает, но что, на мой взгляд, принципиально важно, это то, что соглашение очень плохое для Беларуси. Тышкевич считает, что большую роль, или заметную роль сыграло то, что Лукашенко авторитарный лидер, он обещал покарать Литву, лишив ее транзита, и как авторитарный лидер он вынужден выполнять свои обещания. Я, честно говоря, не стал, я думаю, что этот фактор имеет значение, но не стал бы его переоценивать. Лукашенко столько раз не выполнял свои обещания, что никогда на это не обращал особого внимания, что я не думаю, что это основной фактор. Основной же фактор, скорее всего, это влияние России. Для Беларуси экспорт нефтепродуктов – это очень важная вещь. При этом не важно, как будет фамилия президента. Будет это Тихановская, или будет это Латушка, или будет это Лукашенко, неважно с каким именем отчества. Для страны принципиально важно сохранять кэш-фло, в валюте, которую страна получает от экспорта нефтепродуктов. Сейчас это соглашение обязывает Беларусь, не совсем обязывает, там плати или бери, экспортировать нефтепродукты через российские порты. Да, Россия подвинулась по ценам, все это замечательно, но мы знаем, не удивлюсь, если при необходимости там в белорусском бензине найдут кишечную палочку, а в битуме гормоны роста, и на этом основании скажут, что употреблять их нельзя, они опасны для здоровья, что-нибудь еще. Также неудивительно будет, если где-нибудь там сломается железная дорога, не будет мощностей для перевалки. То есть фактически кран от кэш-флоу для белорусской экономики, от очень важный кран, находится сейчас в руках России. Это большая уступка по независимости. Это очень плохая новость, и это, пожалуй, единственная новость за последнюю неделю, которая действительно новость. Ну, это твое меркаванне. Я лічу, што на будучыню Беларусі значна больше будзе мець уплыў сустрэча в Сочи. Ты сам сказал, что Лукашенко хозяин своему слову. Слово дал, слово взял. Тому тая умова, якую навязала Россия, что бери або плати, то есть вези або плати, мне здаецца, в этой ситуации это абсолютно логично, потому что Александр Егорович, вядома тым, что он пообещает, так, мы будем рабіць перевалку праз услугу, а пасля он перарыентуе нафтавыя потоки куды-нибудь на Клайпеду, на Одессу, яшчэ кудысьці. Ну и другі момант, які я сёння заўважыў, гэта пытанне помсты Літве. Літувісы сегодня опубликовали статистику, оказывается, там гэтыя объемы перевалки праз порт Клайпеды складаюць штосьці каля 3%, то бок гэта не ёсць нейкія прынцыповыя лічбы для літувійскай эканомікі. Я не думаю, что это таксама прынцыповыя лічбы для расійскай эканомікі, колькі там фактычна фізычна будзе перавалена праз порт Усть-Луга. Так, безумоўна, пэўныя расійскія алігархі, калі это будуць карміцца. Расія лічыць, што раз яна дае Беларусі на перапрацоўку нафты, то яна мае права кантраляваць экспорт. Ну, маем, што маем, тут нічога не скажаш. Юрась, во-первых, заявлением лидеров уродливого порождения пункта 1 секретных протоколов пакта Молотова-Риббентропа, то есть Литвы, я бы верить не стал, потому что эти ребята известны своими особенностями, скажем так, и серьезно бы их обсуждать тоже не стал. Цена вопроса $1 миллиард. $1 миллиард – это серьезные деньги для Литвы, чтобы они там не рассказывали. Это серьезные деньги для Беларуси, это серьезные деньги для России. При этом
Так легко отказаться от этого соглашения будет невозможно. Это соглашение между правительствами, и никакие смены там Лукашенко на кого-либо еще не позволят от этого соскочить. Будет ли влияние того, что обсуждали в Сочи? Конечно, будет. Вопрос в том, что мы не знаем, что там обсуждали. Я не удивлюсь, если мы узнаем, что скоро у нас появится одна или две военные базы. Ну, тут я з тобой не магу ніяк пагадзіцца, тому што Лукашенко выдатна памятае прыклад Крыма, выдатна ведае, чым сканчаюцца расійскія базы на тэрыторыі Украіны, а в Нушчыне на тэрыторыі той жа Літувы, про якую мы зараз гаворым разам з Латвіяй і Эстоніяй. Тут мне здаецца, што Лукашенко будзе стаяць насмерць, таму што пытанне вайсковых базаў гэта не проста пытанне суверэнітэта Беларусі, гэта пытанне ягонай асабістай улады, якая яму значна больш дарагая, чым суверэнітэт Беларусі, чым жыццё всех беларусаў. На что поспорим? Срок до 31 декабря текущего года. Что, по крайней мере, соглашение будет подписано. Если база не появится, то соглашение будет подписано. Ну, на что мы завсёды спрашаемся? На бутыльку Джек Дэниелс? Нет, на Маккеллан 12. Шериок. Ты мне апошні раз его отдал? Не отдал. Так, ну потом обсудим, на чем мы спорили и что я проспорил. І дакладзем вне эфира. Нашим праз тыдзень, на што мы спрашаліся, хто мінулы раз выйграў, а будзем назіраць таксама за тым, хто выйграе на гэты раз, і ці з'явяцца беларускія вайсковыя базы на тэрыторыі, расійскія вайсковыя базы на тэрыторыі Беларусі. Калі ласка, выкажаце свае думкі, подписывайтеся на наш канал, на Патреоне, на Ютубе, на Фейсбуке, каментуйте гэта відэа, выказвайце сваё стаўленне, лайки, дизлайки. Любая реакция будет воспринята адекватно, будет откомментованная. Вось найлепшыя каментары мы зачытаем. На жаль, на гэтым тыдні няма магчымасці ўчытаць каментары, таму што яшчэ раз нагадваю, што ў выніку таго, што адбылося в Хьюстоне, мы зараз пішемся крышачку ў такіх палявых умовах, і у мяне проста няма фізычнай магчымасці чытаць каментары. Всім да сустрэчы, праз тыдзень. З вами был Сиреневенький бесперспективняк. Появятся ли белорусские военные базы на территории России, ты, вероятно, хотел сказать. Это прекрасная оговорка по Фрейду для белорусского национализма. Всего наилучшего, до следующей недели.